Вот так я двигаюсь. Опа, пошел фрикцион. Каяка даже держать тяжело. Как-то надо собрать. Наконец-то я приготовил уху. Ты плывешь вдоль берега. Слева скалы. Справа открывается озеро. Ни шума, ни людей. Только ветер, вода и весло в руке. Это Занежье, тихая часть Карелии, куда не доходит толпа. Тут не говорят отдохнуть. Тут говорят выйти из ритма. Из города. Из головы. Просто плывешь. Без мыслей, без сигнала, без задач. Это и есть начало. Начало твоего маршрута. Показываю вам свое путешествие. Приятного просмотра. Поэтому как-то так. Вот такое красивое скальное место. Колоритное. Снять очки, посмотреть, полюбоваться. Так, скалы первобытные, очень красивые. Ладно, двигаемся к следующей точке остановки, к водопадику. Водопад уже где-то рядом. Мы подъезжаем. А тут еще более крутой, более красивый скалистый берег. Только посмотрите, какая красота. Какие скальники. Какие мхи. Вот это Карелия, я понимаю. Тем временем мы подбираемся к ручейку. Да, по камням, кстати, классно видно, что уровень воды сейчас ниже обычного уровня. Причем так солидно. Смотрите, какая красота, какие кувшинки. Да, здесь, конечно, местечко наверняка рыбное. Опа, отошел кто-то, то ли щучка, то ли окунь. Опа, щука отошла. Обалдеть. Обалдеть. Да, рыбешка есть. Рыбаки проезжали, спрашивал, как у них успехи. Они у меня спрашивали, куда я еду. На всякий случай. Люди переживают, даже незнакомые. Поймали щуренка, отпустили и поймали окуня. Молодцы. Красота. Да, как в детстве. Вон там тоже что-то сыграло. Надо быть аккуратным. Палки плавают всякие, судно надувное. Колы, сетки ставили. Самоловки ставили. И уходим вот в такую речушку. А заодно посмотрим, был ли тут кто-то. Я здесь был недели 3 назад. Ну да, здесь бы на колбу на какой-нибудь не напороться было бы неплохо. Опа, щука отошла, блин. Чувствую, шансы поймать что-то есть. Я надеюсь, что у меня будет уха. И меньше истратится продуктов. К сожалению, коптить рыбу с собой оборудования нету, а вот ушицу сварить надо немного чего. И с собой все есть. Кстати, ребята, кто хочет так же круто время провести, переходите в мою группу ВК. Там можно записаться в такое путешествие. Всех приглашаю. Кувшиночки. И приближаемся к такой довольно интересной точке нашего маршрута. Это к водопадику. Это где раньше была старинная мельница. Ну, вот преимущество каяка, который практически не имеет осадки никакой над катером, что я поверху проскользил, даже не по воде, по траве. Да, на каяке тут можно ходить. И на каяке тут можно уходить даже.
и уходить довольно далеко. Посмотрите, ребят, сколько летает каких-то стрекоз или бабочек. И я как назло включил, когда камеру, они как будто подразлетелись. О, я не знаю, видно? Ну что, вот я и подхожу к такому интересному местечку. Такие скальники здесь интересные. Оп. Вон жорнов расколотый валяется. Там где-то лежат детали от мельницы, железяки. Что-то их... А, вон, там кольца. Жирнов, точнее. Ну вот оно. Чудо. Юда. Бревна, обработанные человеком. Остатки мельницы, которая молола здесь зерно. Так-то так. Что, друзья мои, вот такой водопадик. Вот они бревна, видите, они спиленные, они уже в труху превратились. Это детали от мельницы, которая здесь была и молола зерно. На камнях вот следы обработки человеком. Если видите полукруг, хотя я думаю ничего не слышно особо на видео. Ну тут в общем везде валяются жернова, по крайней мере пара штук, пара даже может быть тройка, но парочка точно есть. К примеру, вот, видите, отверстие оформленное, а вот металлические кольца, детали вот этой мельницы. Вот там, я не знаю, видно в зарослях, металлические такие штуки, они на бревно прям были одеты. И это был пропеллер своего рода, который крутил вот этот бурный поток. Этот пропеллер крутился, передавал передаточное число на жернова, которые мололи зерно. И зерно даже привозили сюда из других деревень, издалека, со всей губы. Вот так вот. Интересное место. Я думаю, стоит сходить посмотреть. Вы как считаете? Так что, кто захочет посмотреть, пишите. Пишите, звоните. Организую доставку сюда. Вот здесь была деревня, возможно, здесь была хозчасть какая-то, а деревня сама была дальше. Тут уже история умалчивает, потому что было это все войной давно, до войны. А после войны я не могу сказать, было ли здесь что-то. Сельхозметаллолом здесь валяется, здесь косили, скорее всего. Но сейчас действующих дорог сюда нету, добраться можно только на каяке, либо в другом плавсредстве. А после того, как мы сейчас сделаем волок, обнесем
Вот, после обноса уже движение возможно только на транспорте подобного, как каяки, байдарки и тому подобное. Шиповник, кстати. Грибцы пошли. Глядишь, от голода и не помрем. Вот так я двигаюсь. Себя снимать не могу. Камера на шее висит. Рюкзак уже отнес и барахло. Сейчас затащу каяк. И уже дальше будем двигаться по воде. Несу одной рукой. Ну, каяк одноместный, не очень тяжелый. Я не знаю, килограмм 15 максимум. Да нет, наверное, даже нету. 12. Идти всего 800 метров. Прошел за 16 минут. Дорога твердая, хорошая. Вот. Немножко физнагрузки. Разнообразия. Ну вот, за 2 перехода, даже за 2,5 я перенес свое барахло. Сейчас подкачаю немножко каяк, соберусь, да поеду. Тут у нас кладбище забытых кораблей. Видите, такие сани, остатки прошлых эпох. Там, если видно, нос лодки лежит. Видите, люди рыбачили раньше на этих озерах, причем лодка. Вот посмотрите, какая интересная, широкая такая техника, да и металла не видно ни кусочка. Этой лодке уже, я думаю, много лет. Такие у нее перекладинки. Интересно сделано, как кижанка. Это самодельная лодка, очень старая. Ну вот здесь были лодки, их скорее всего по зиме, возможно, вот даже на этих санях привезли. Но это не точно. И люди переходили там на лодке, переходили пешком. И вот по этой речушке и в рыбные края. Там, где килограммовые окуни. Щука у меня на WhatsApp, на фотографии. Кто видел, если на 3,5 зимой там поймано. И там куча щук поймана. И окуни по полкило, и по килограмму. И даже попадаются килограмм 200, килограмм 300. Вот такие места. Ладно, сейчас собираемся. И двигаем. Там вон болото такое уже таежного типа. Багульники, сосновые боры, мох. Там уже таежная местность. А там смешанно-лиственная, где жили люди. Ну все, я закинулся в речку. Ну вот, я и покидаю эту речку. Кстати, вон хатка бобровая. Ничего необычного, бобров здесь очень много. Смотрю карту и понимаю, что, собственно, озеро назначения нашего маршрута Чужмозеро мы достигли. На озере почти штиль, в середине легкая рябь. По сравнению с Онегой гораздо спокойнее, хотя и по Онеге плыть было довольно приятно. Озеро прозрачное, глубина в этом месте конкретно небольшая. Друзья мои, спустил дорожку, я не знаю, что там видно. Пустил дорожку, воблер за собой. Блин, что-то тяну. Думал, зацеп, не, вроде бы что-то живое дергает. Дергает странно. Похоже на окуня или я не знаю на что. Но нет, для окуня крупновато. О, ё-моё! Ничего себе, крупняк какой-то. Ну, для этого спиннинга имеется в виду. Щука. Блин, как же ее вытянуть? До берега я далеко. Дать ей немножко слабины. Просто в эту лодку я боюсь ее брать, что она проколет мне на свете. Но если ее убить сейчас, в принципе, если она не сорвется, то есть шансы. А, сорвалась, да и бог с ней. Поймаю еще. Ребятки, рыбка есть. Ни одного заброса не сделано. Просто закинута дорожка, распущена, даже не закинута. Потихоньку плыл, щука около 2 килограмм. Друзья мои, не знаю,
Поклевка ли это? Похоже на зацеп скорее. Но вроде бы сдает по чуть-чуть. Но я, если видите, совсем рядом с берегом. Блин, вроде бы идет. Самое интересное, что вроде бы идет. А спиннинг у меня не очень мощный, поэтому кажется, что там вообще какой-то монстр. Но я рядом с берегом. Можно попытаться выудить. Да, идет рыба. Блин, хорошая. Ну, щучка на килограмм обычно волоком вытаскивается вообще за 3 секунды. Там дергает как следует. Опа, пошел фрикцион. Вымотать, может быть, подальше. Вон плещет. Опа, опа, пошла, пошла, пошла. Нифига себе, аж лодку разворачивает. Друзья мои, там что-то хорошее. Блин, почему окунь-то не клюет? В этих краях есть окунь по килограмму. Мне бы такого бы окушка, вон плещет. Я вот не знаю, видно там что-нибудь? Ой, как хорошо тянет вообще. Вот это рыбка. Вот это рыбалка. Вообще, я не планировал рыбачить. Сейчас у меня не рыбацкий день, а рыбацкий день завтра. Я просто закинул спиннинг, блесну за борт, выкинул воблер. Ой, там хорошая щука. Это щука, всем щукам щука. Ну, не бревно вроде бы. Но на этот спиннинг такое ощущение. Блин, нож, нож, нож. Это трешка, друзья мои, это треха. Аж не удержать. Блин, где мой нож? На 3 килограмма щука, ё-моё. Попробуй такую поймай. Ой-ой-ой, вот это крокодил. Друзья, вы это видите? Я надеюсь, она не очухается. Видели такой когда-нибудь фокус, как одной рукой гребут на каяке? Блин, как мне тут вылезти, я вообще не представляю. Но я ее сейчас выкину просто на берег вместе со спиннингом, вот и все. Посмотрите, друзья мои, это что за крокодил? Это что такое? Я, блин, буду есть это сейчас очень-очень долго. 2 дня, я не знаю, у меня соли столько есть, чтобы это сготовить. Вот теперь получилось. Теперь осталось найти к берегу причале. Здесь, видимо, я и заночую. Это островок причем. Я не знаю, насколько тут целесообразно вставать на ночевочку. Друзья мои, вы видите это? Это все 4 килограмма. Просто сходу. Я еще не успел вообще ничего. Это 4 кило стабильных. О. Щука длиной сантиметров 80. Друзья мои. Ой, на вытянутой руке после каяка даже держать тяжело. Как-то надо собрать спиннинг. Леска тут запуталась, придется кусок отрезать, потому что он покоцался там наверняка об ее зубы. Вот, чтобы обрывов не было впредь. Ну, блин, теперь у меня рыбалка только на интерес. На улов смысла никакого нету, потому что мне этой рыбы хватит. На 2 дня тушенку даже не открывать получается. Ну вот уже котелок поставлен на огонь. Сейчас чищу щуку, чищу картошку. Все закидываю разом. Ну что, наконец-то я приготовил уху. На это ушло, конечно, много времени. Поднялся ветер. Я не думаю, что в камеру слышно. Задувал костер, все плохо горело. Пока я конкретно костром не занялся.
Не получалось нормально готовить. Но ничего, уха вскипела, уха очень жирная. Если бы температура опустилась на улице, я думаю, что получился бы холодец. Потому что я сначала выварил голову, а потом наваривал куски мяса. Тем более щука сейчас жира нагуляла. Ушиться то, что надо. Особо снимать сегодня не планирую больше. Вот такой закат сейчас покажу. Честно, уже хочется поесть, да отдыхать идти. Хотя времени еще ерунда, но сегодня сил потрачено огромное количество. Вот такой закат. Там палаточка моя, костерок горит. Красота, лепота. Надо есть быстрее, подкрепляться, да отдыхать. Как раз сухая из щуки считается лечебной, укрепляющей силы, дающей силы. Ладно, до завтра. Ну что, ребята, всем доброе утро. У меня уже горит костерок. Умыл лицо, помыл руки. Сейчас чищу зубы. В меню у нас сейчас должна быть каша овсяная со сгухой. Но так как есть уха, надо съедать уху, чтобы не переводить продукты. Потому что рыба была поймана, она должна пойти с пользой. Ушица уже закипает, сейчас будем снимать. Ветер, как видите, сильный. Погодка разыгрывается. Всю ночь ветер тоже дул. Ничего себе, там лебеди, что ли, здоровенные. Но GoPro не приближает. Вот такая обстановка вокруг. Сейчас завтракаем и будем выдвигаться дальше по озеру. Ну все, на часах 10:05 я выдвигаюсь. Сейчас опять же раскину дорожку, чтобы не скучно было веслами работать. Да поснимать для вас кадров, что тут можно поймать. На что тут можно рассчитывать, если соберетесь приехать. Вот такой скалистый островок. Можно было, конечно, здесь остановиться мне. Но на таком ветре тут было бы еще хуже, а в штилевую, спокойную погоду здесь было бы классно, я думаю. Такие камушки, мхи, прикольно. Вот у меня спиннинг, тут я не знаю, видно, тащится. Тащится воблер. Клюнет ли что? Нет, не знаю. Посмотрим. Да и не главное, не знаю. Я смотрю вот на эти скалы. И мне уже классно. Мне вот честно не хочется особо плыть далеко. Потому что, блин, такая красота вот здесь и сейчас. Обалдеть. А вот там у меня галлюцинация или там как будто мостки. Но если видно, вот здесь домики построены, да. Здесь зимой, когда я на Буране я ездил, здесь есть несколько домиков. Здесь приезжают зимой на Буранах и рыбачат. Сделано костровище, дровяник такой. У них интересные мосточки. И рыбачат здесь. Здесь видно, что ухожено, обхожено. И люди здесь бывают. Я не знаю, как летом. Но мостки для лета, скорее всего. Хотя здесь и заброшенных домиков хватает. Да, здесь рыбалка в свое время была активная. Да, на озере лепота, конечно. Никакая камера не передаст. Как классно. Хочется просто лечь и кайфовать от этой реальности. Не знаю, на всякий случай камеру включил. Но на рыбу не похоже. Похоже на зацеп, но просто глубина такая. Блин, на такой глубине как-то не ждешь никакого зацепа. Блин, а если я сейчас оторву воблер, у меня поводков больше нету. Но такое ощущение, что зацеп идет.
Придется рвать, что делать. Все, оторвал. Причем оторвалась легко, там, видимо, щука вчера покоцала леску. Блин, у меня поводка больше нету. Надо искать проволоку. Сейчас двигаюсь к избе. В этой избе я ночевал когда-то. Зимой, года полтора назад. Надо найти там проволоку. Вот я зашел в такую избушку. Здесь полтора года назад зимой мы переночевали во время рыбалки. На печке написано 2007 год. Избушка бесхозная, и поэтому она плесневеет и разрушается. Ну и до нас тогда по приезду тут никого не видать было. Хотя вот эти тряпки я не помню что-то. Тряпки я не помню. Вот дрова, это мы кололи, складывали. Черт побери. А так, как будто бы никого здесь не было. И тогда не было, и сейчас. Еще полтора года никого не было. Тут люди приезжали на рыбалку. Вот тут, кстати, я увидел такую постройку. Такую странную постройку. Кто приедет, могу отвезти, показать. Какой-то балаганчик. Бревна распущены вдоль, как половицы, сделаны стены. Тут 2 человека лежа могли разместиться. Какие-то дикие туристы или промысловики тут что-то сделали. Друзья мои, так что-то я тяну. Я выдвинулся посмотреть скалу. Тут такая скала на карте обозначена, скала мягкая. Проплыл 200 метров, закинул воблер. Один воблер я сегодня уже оторвал. И что-то вот еду, и ко мне как будто назад тянет. Не понимаю, что такое. И вот я вижу, что там что-то булькает, что-то не крупное. По сравнению с теми щуками, которые были вчера, ну не сравнить, в общем. Что-то белого цвета, похоже на окуня. И окуня не из мелких. А может и не окунь. Я вот надеюсь, что-то видно. Потому что окуни здесь есть очень хорошие. Да, это окунь. Как я и хотел. Я вот чувствую, что он грамм 400 весит. Крупный чешмозерский окунь. Красавец. Значит, началась рыбалка. Начала клевать потихоньку. Опа! Вот такой вот окушочек. Я не знаю, с чем его сравнить. Руки у меня здоровые. Поэтому он может смотреться не очень крупным. Но здесь грамм 350-400. Поймал, отпустил. Ну вот я двигаю против такой волны. И я не знаю, видно там вдалеке, не видно скалы. Большая скала обрывистая. Это, видимо, и есть скала мягкая. Хотелось бы, конечно, ее осмотреть, но гребсти еще прилично. Ну вот я изгонял в сторону этой мягкой скалы. До нее не доехал, потому что сильная волна, сильный ветер. Не стал силы тратить. Покатался, потаскал дорожку. Ничего больше не поймал, кроме вот того окуня, который на видео был. Сейчас приехал в лагерь, решил силы сейчас не тратить. Сейчас всего 4 часа, где-нибудь часиков в 6:30 проехаться, рыбу попробовать еще побеспокоить, поискать. А пока вот варю макароны с тушеночкой. Буду пить чай, пока отдыхать. Ну вот и все. Вот макаронцы с такой замечательной тушеночкой готовы. Банку кинул в огонь, пусть отжигается. Она сейчас отожгется и за несколько лет она сгниет, в труху превратится.
Друзья мои, ну что, вот третий день, день выброски. На часах без 15, 6 утра, встал в 4 утра. Сварил себе кашки, не знаю, там видно котелочек. Он уже пустой, помытый. Сварил овсянки со сгухой. Вскипятил чайку, быстро поел. Палатка собрана. Сейчас собираю вещи, проверяю, что там с каяком. И двигаем на выход. Ну вот, ветер меня несет к точке моей выброски. Там стоит мой автомобиль. Оттуда я стартовал свой путь. Вот он я. Без 5-9 утра. С раннего утра я отправляюсь с озера Чужмозера. Остался финишный рывок. Час до станции Медвежья гора, до города Медвежьегорска. Ну, может, чуть побольше за счет грунтовки. Так тут близко. В общем, друзья, такой расклад. Всех, кто хочет приехать в Карелию, посмотреть вот эту природу, которую я вам постарался показать в этом коротком видео, но это всего 5% из того, что здесь нужно увидеть. Посмотрите. Камера это не передает. Здесь надо быть. Всех приглашаю. Под видео будут координаты. Если вы смотрите в группе ВКонтакте это видео, значит прям там можно писать. Пишите по координатам даты. Я вам сообщу, в которые будут собираться группы. И мы с вами проедем такой же маршрут. Посмотрим эту красоту, перезарядимся. Подышим свежим кислородом. Наберемся сил, энергии, солнца, чистой воды. Не представляете, какой вкусный чай, потому что в воде нет хлорки и ничего лишнего. Поймаем рыбы. Надеюсь. Мне удалось поймать, хотя я не сильно старался. А на этом я с вами прощаюсь. Всем пока. Приезжайте в Карелию, в Занежье.